Не зря Господь Иисус сказал, что Царство Небесное предназначено детям, да? Ребенок мне задавал вопрос, умный вопрос, особый вопрос, на котором я и стал думать дальше, общался с женой об этом, и хочу делиться с вами. Хочу, чтобы вы тоже подумали над вопросом, который ребенок задавал. Ребенок, кстати, который в раннем возрасте сталкивается с разными битвами, с болью, отвержением, с много всего. Но вопрос был очень умный. И я верю, слушая этот вопрос, я верю, что это человек избранный, и что продолжит в этом пути веры до конца своей жизни, что Бог уже está открыться и будет вот великий Божий человек. Но прежде чем, как я делюсь с вами, что ребенок сказал, и меня удивил, и удивить вас, я уверен, я бы хотел, чтобы вы внимательно сейчас посмотрели это свидетельство. Пастор, я уже смотрел на трансляцию утром, так что сейчас я буду делами заниматься. Дорогие, во время трансляции сидите перед мобильным, компьютером, телевизором и внимательно все послушайте. Я смотрю это свидетельство уже несколько раз. И каждый раз, когда я смотрю, Бог говорит со мной нечто новое и еще сильнее. Он был бандитом, убийцем. Его жизнь была полный кошмар. Вот люди боялись его. Но мама его не боялась исповедовать свою веру и бороться за ним, рисковая даже своей жизнью. Я хочу, чтобы вы внимательно слушали сейчас историю жизни Габриэля и размышляли. Может быть, у вас есть такие случаи, такой же несправедливостью у себя в семье. Может быть, вы сами являетесь такими жестокими, агрессивными, пустыми снутри. Вы уже устали от этой жизни. Вот вы считаете, что это большая несправедливость по отношению к вам. Понятно. Теперь посмотрите его историю. И скоро мы вернемся, тогда вам скажу, что мне сказал этот ребенок и как это касается вашей жизни. Давайте посмотрим. Все хорошо? Все в порядке? Слава, все в порядке. Сегодня все... Говори. Сегодня, слава Богу, все в порядке. Иди сюда, Габриэль. Сколько вам было лет, когда вы стали преступником? 14. 14 лет? Я не буду спрашивать, скольких ты убил. Но я знаю, что ты, должно быть, убил много людей. Это неправда или нет? Да. Ну, вы знаете, так что ты был полным неудачником. Да, сэр. Есть фотография? Есть его фотография. Вот его фотография. Этот день был тем днем, когда меня арестовали. Посмотри сюда. Вот там находится тот самый автомат, который они у меня изъяли. Это автомат калибра 7,62, модель G3 от военно-морского флота, конкретно от морской пехоты. И он был полностью на моей личной ответственности. Ты был ответственным на холме за других? Да, я был ответственным примерно за 35 человек. 35? 35. 35 этих убийц? Да, я отвечал за то, чтобы расставлять их, скажу прямо, епископ, на точках продажи, на постах, за товар, за все. Я был управляющим по крэку, так что я отвечал за один зенитный пулемет, калибр 30, две винтовки АР-15, это G3, и один парафал, тоже винтовка, полицейская, тоже 7,62. С 14 лет до какого возраста ты был в преступности? До 28 лет. 28 лет. 14 лет в преступности? Да, сэр. Скажи мне, тебя когда-нибудь ранили в жизни? Меня задело осколками, потому что все, что моя мама делала, из-за ее веры, которую она возлагала на алтарь, Бог меня спас, но осколки по всему телу, я попал в аварию. Когда ты был арестован? Меня арестовали, сэр. Сколько раз? Только один раз. Сколько времени ты там провел? Я провел там 4 года, но это тоже по милости Божьей, епископ, потому что мой первый приговор был 12 лет, второй 6 лет, и меня оправдали по делу о покушении на убийство, когда я ранил полицейского в перестрелке, и меня оправдали по делу о хранении оружия, это была винтовка. Итак, ну вот какой же была твоя жизнь за все эти 28 лет, Габриэл? Моя жизнь, епископ, что происходило? Я был очень спокойным, понимаете? Я был
очень спокойным парнем, но когда мне исполнилось 14, я перестал ходить в школу. Потом я начал курить марихуану, и через марихуану я познакомился с людьми, которые продавали ее, и эти люди стали меня к себе приближать. Да, так же, как и в церкви, есть люди, которые приближают тебя, когда ты приходишь. В мире тоже так. И в наркоторговле все так же. Потом я начал совершать мелкие преступления, мелкие кражи, понимаете? А потом уже начал совершать вооруженные ограбления. Теперь скажи мне одну вещь, Габриэл. Позволь спросить тебя о самом важном. Ты как главарь. Какой холм, какая территория? Табаджарас, Табаджарас. Где это? Копакабана. Копакабана. Итак, как руководитель, скажите, сколько денег вы имели в своем распоряжении, скажем, в неделю или в месяц? Более или менее? Помещать? Более или менее, более или менее. 30 тысяч в неделю? В неделю 30 тысяч. То есть у вас не было недостатка в деньгах? Нет, сэр. У тебя были деньги? Были деньги. Были возможности? Подожди. Вас уважали? Да, сэр. А внутри себя что вы чувствовали? Пустоту. Я ставил себя на передовую, чтобы умереть. Скажите, вы когда-нибудь действительно думали, представляли себе такую ситуацию? Вот бы, если бы я только мог, я бы обязательно изменил свою жизнь к лучшему. Вы думали об этом? Я много раз думал об этом, епископ, но я не мог выбраться оттуда, где был. Я не мог уйти оттуда. Казалось, будто что-то держит меня там. Как ты думаешь, твои коллеги, которые сейчас там тоже хотят уйти? Да, есть много таких, кто хочет уйти, но не может, потому что находится в бегах или боится, что сам наркоторговец, с которым он работает, убьет его. Итак, Габриэл, что с тобой произошло после того, как ты познакомился с Иисусом, когда ты отдал Ему свою жизнь? После того, как я отдал свою жизнь Иисусу, все изменилось, епископ. Сначала внутри меня эта пустота, это желание быть на передовой, чтобы, умереть, да? Потому что я даже не любил фотографироваться, епископ. Чтобы не осталось воспоминаний, если бы я умер, чтобы никто не говорил: «Ах, мой сын, ах, мой друг». Нет, мне это не нравилось. Так что внутри меня все изменилось. Появилась радость, желание жить. Да, у меня больше не было желания употреблять никакие наркотики. Это было прямо здесь, у алтаря. Это было в пятницу, я пришел и даже использовал веру. Я сказал: я обниму пастора и выйду отсюда свободным. У меня больше не будет желания употреблять наркотики. И все произошло именно так. В субботу утром один парень позвал меня покурить марихуану. Я пошел, но когда пришел туда, у меня скрутило живот, желудок уже не выдержал, желания больше не было. Я пришел домой и сказал маме: «Мам, случилось вот что, меня стошнило, я не смог покурить, у меня началась головная боль». И она сказала: «Это Бог уже очищает тебя, уже меняет тебя». Со временем я начал ходить в церковь один. Епископ, никому ничего не говоря, садился на свой велосипед и ехал в церковь. Однажды один парень, который сейчас даже стал пастором, он остановил меня у входа в церковь и сказал: «Слушай, приходи в Форса Жовим». Я ответил: «Что, молодежная группа?» Я уже знал эту молодежную группу с какое-то время назад, потому что моя мама была прихожанкой церкви, так что я знал, как там все устроено. Я сказал: «Нет, не хочу». Он: «Молодежная группа поможет». Я: «Ладно», и пошел. Во вторник вернулся, чтобы креститься. Я отдал свою жизнь на алтарь и не забрал ее обратно, оставил на алтаре. Все. И Бог изменил мою жизненную историю. Аминь. Видите, друзья? Аминь. И все это благодаря жертве его матери. Его мама взяла золото, которое он откладывал, чтобы купить мотоцикл, пока он был в тюрьме. Взяла это золото, продала и принесла, положила на алтарь. Сказала: «Все или ничего ради моего сына». А когда он вышел, он возненавидел церковь, свою мать. Так было или нет? Да, я был возмущен, потому что, деньги от продажи золота были для того, чтобы купить мотоцикл и как-то поддерживать себя. Ведь когда выходишь из тюрьмы, у тебя ничего нет, епископ. Никто тебе ничего не даст, поэтому я и хотел это золото, понимаете? А сейчас? Сейчас у меня все хорошо, я счастлив, мне не на что жаловаться в жизни. А как насчет финансов? Мне ничего не нужно, епископ. Ничего. У меня есть мотоцикл, дом, семья, профессия, благословенный брак, у меня есть все. Все это? Все. И церковь тебе это дала? Бог мне это дал, а церковь только благословила меня, помогла мне прийти к Богу. И Он действительно дал тебе все это, что ты имеешь. Он дал мне все это. Спасибо. Бог благословит. Очень сильно, не так ли? Очень сильно. Столько
опасности, столько страданий в жизни человека. Настолько глубоко человека должен спускаться в гни колодец, в болоте жизни. Настолько жизнь должна быть ниже плинтуса, чтобы человек осознал, что ему нужно искать Бога, что ему нужно отдать себя Богу. Столько человеку придется жертвовать в своей жизни миру, наркотиками, вот проблемами, изменой, любовницами, трудностями, болезнями, чтобы он понял, что ему необходимо Богу себя отдать. Я обещал вам сказать, что ребенок не спросил. Вот этот ребенок мне сказал следующие слова: пастор, почему люди, все людей, я вижу это в Библии, я вижу это вот в свидетельствах, которые вы сейчас показываете нам, я вижу это в жизни несколько знакомых людей, почему все люди сначала должны вот оказаться в дне колодец, в болоте, в вот наркопродаже, в проституции, в болезни, вот ближе к смерти, чтобы только потом обратились к Богу. Нельзя было вот сразу же обращаться к Богу, искать Его. Нельзя было не пройти через это всего, а просто Бога искать. Вот ребенок задавал вопрос. Почему люди должны, извините, пожалуйста, глупить? Почему это произошло со мной, это происходит с вами, произошло с вами, не знаю. Почему человек должен пройти вот через горки боли, несправедливости, трудности, отвержения? Почему люди не сразу принимают Божьего призвания и говорят: вот, Господь, я здесь, я хочу Тебя, Ты можешь мне дать мир, покой, радость, вот семья благословена, и я здесь, Господь, я не хочу пробовать мир, я не хочу времени удовольствия, я хочу Тебя. Но, к сожалению, человеческая натура такова. Человек только ценит после того, как и вот хуже некуда. Человек только желает, захочет жизни с Богом, жить под Божьей правилой, под Божий закон, когда уже, скажем так, жизнь на край пропасти. И хуже некуда, когда бывает уже больше нет слезы, чтобы плакать, когда уже душа совсем пустая, и эта духовная пустота вот съедает человека снутри, разрушает человека снутри. Когда уже стучал по всем дверям, я сказал: к сожалению, люди такие. И ответил ребенку, который меня спросил: к сожалению, люди ценят только через боль. Только когда испытывают боли, они иногда, кстати, разумеют, искать Бога, обращаться к Нему. Потому что есть многих, кто покончит с собой самоубийством, кто умрет, не обращаясь за помощью из-за гордости или из-за религиозности. Но те, кто жаждет справедливости, они ищут Бога. Иисус сказал следующие слова одному мужчину, который попросил ему судить брата своему, чтобы он приказал ему делить с ним наследство. Иисус ответил следующие слова: «Смотрите, берегитесь, любостяжане, ибо жизнь человека не зависит от изобилия его имущества». Жизнь человека не зависит от изобилия его имущества. Точно так же, как не зависит от его диплома. Точно так же, как не зависит от его знаний библейских, от окончания церковного, религиозного, теологического колледжа или университета, не зависит от того, что у него есть большая семья. Жизнь человека зависит от его отношения с Богом. Вы видите историю жизни Авраама. Авраам всю жизнь жертвовал на алтаре, построил разные жертвенники, победил разные битвы. Но когда он получил от Бога то, что он больше всего хотел, Бог решил еще испытать, не являлся ли для Авраама и его сын важнее, чем самого Бога. И Бог попросил его сын. И когда Авраам возложил Исааc на алтаре, и был готов жертвовать отрок,
Бог сказал ему: «Теперь я знаю, что ты боишься меня. Теперь я знаю, Авраам, что ты любишь меня». То есть, от чего зависит жизнь человека, от его отношений с Богом. И кого Богу не стесняется, кого Бог исповедует, как мы говорили в утренней трансляции, перед ангелами своими, перед людьми, перед всеми. Тот, кто отдает себя полностью и допускает, чтобы Дух Святой его вел во всем. Возьмите вашу Библию, пожалуйста, если у вас есть. Я хочу помолиться вместе с вами. Если у вас получается, откройте Библию вашу в этом месте Писания. Евангелие от Луки, 12 глава, вот 8 стих. Поставьте палец прямо на этом месте. И мы будем молиться Богу и просить: Господь, мне не стыдно, я исповедую, я иду до конца, я умоляю Твою справедливость, чтобы Ты и не отвергл меня в самый нужный момент в моей жизни, когда я хочу, чтобы справедливость была сделана. Давайте, мой Господь и мой Отец. Написано здесь, здесь написано, мой Бог. И написано, что Ты сам это сказал, когда был здесь во плоти человека. Что Ты не отвергаешь кто не отказывает, мой Господь, Тебя, то, что Ты просишь, кто исповедует своей вере. Мой Бог, с Библией на руке, перед алтарем, мой Господь, перед всем, кто смотрит эту трансляцию. И я прошу Тебя, мой Бог, исполнение Твоего слова в жизни этого человека, кто не отказывается от Тебя, кто не отвергает Тебя, кто исполняет, мой Бог, Твое слово. Ты обещал, мой Господь, что даже о чем говорите, что сделаете перед судьями этого мира, перед властями этого мира, перед разными ситуациями, нам не надо было, мой Бог, заботиться. Потому что Ты сам, Господь, ответил бы и дал нам слова. Поэтому мы жертвуем. Поэтому Твой народ, мой Бог, в одном духе, в одном вере, здесь в Грузии, готовится полностью себя дать на алтаре, чтобы, мой Господь, вот Ты проявился в их жизни и полностью все, мой Отец, преобразил в их жизни для Твоей славы. Тогда, мой Бог, Ты, кто открывается даже детям, мой Бог, Ты, кто показываешь Твою истину, Твою праведность, даже детям, когда они, мой Бог, смиренными перед Тобой, слышь молитву этого человека и дай ответ этому человеку прямо сейчас, мой Бог. И я прошу, потому что написано здесь, и то, что написано, невозможно аннулировать. Это Твое Слово, и совершила она для каждого из нас. Дорогие друзья, во имя Иисуса я протяну к вам и поверю мои руки и провозглашаю: примите силу, примите уверенность, примите храбрость, примите Божье откровение о том, кто Он на самом деле, чтобы продолжать в вере, в битве, вот, чтобы вы жертвовали до конца и получили ответ от нашего Господа. И невозможно, то, что было несправедливо, Бог исправьте, изменит и сделайте возможным в вашей жизни в этом намерении. Во имя Господа Иисуса Христа. И кто верит, скажите аминь и слава Богу. Аминь, дорогие мои. Смотрите, пожалуйста, на пастыря. Вот. И еще раз скажу. Ребенок спросил пастора, почему люди не могут сразу обратиться к Богу. Ребенок маленький. Еще, к сожалению, в своих мало лет уже успел много чего плохого испытать на себя и видеть в жизни. Но даже если люди особенно не любят, Бог любит. И Бог поставьте в пути этого ребенка, как поставил в ваши пути Божьих людей, чтобы направлять к правильному пути. Направлять к правильному пути. Самуил, пророк, вырастил среди лживых левитов, среди грешников, среди лицемерных. Но у него было отношение с Богом. Он исповедовал Богу перед всеми. Он не покорился несправедливости и греха, которые были у своих, скажем так, братьев. Да? И Бог благословил его, и он был один из великих пророков, который был.
также Бог сделает с этой ребенок. Отвечу на вопрос ребенок и отвечу сегодня на ваш вопрос, я уверен. Через жертву на алтаре несправедливость Бог аннулирует и сделает справедливость в вашей жизни. Если вы хотите со мной поговорить, позвоните мне на нашу линию доверия или приходите уже в этом воскресенье в 10 утра, в день невозможного. День невозможный, где невозможно становится возможным в жизни тех, кто верит, и у вас будет возможность понимать еще лучше, еще глубже об этом намерении, которое у нас есть. Завтра, в субботу, в 10 утра у нас трансляция. Я буду вас ждать, чтобы вместе мы присоединились и молились, да? Взывали к Богу и размышляли над Словом Божьим, который открыт у нас на алтаре. Божий закон, который Он обещал и будет исполнять. Хорошо? Да благословит вас Бог обильно. До встречи.